Вы на канале «Умно и разумно». Абсолютно всем известно, насколько опасны и вредны сигареты. Если вы являетесь заядлым курильщиком, наверняка ваши легкие полны токсинов. И лучшим решением будет как можно быстро бросить курить, так как это единственный способ полностью восстановить органы вашего дыхания. Представленный нами сироп для курильщиков дает положительные результаты, но помните при этом, отказ от сигарет должен быть вашим приоритетом. Домашний сироп предназначен для очищения легких. Мы приготовим сироп для естественного очищения легких от никотина и сигарет. А на приготовление сиропа у вас уйдет всего лишь 20 минут. Пару столовых ложек следует принимать утром натощак. Сироп этот домашний, от кашля, не только для курильщиков, но и для тех, кто часто и много кашляет и имеет проблемы с органами дыхания. Даже самый стойкий курительный кашель быстро устранит выделение из легких и облегчит дыхание. При этом вы узнаете, как очистить ваши легкие всего за пару дней. Для приготовления этого сиропа вам потребуются следующие натуральные ингредиенты. Это куркума, лук, чеснок, имбирь. Для начала очистите свежий имбирь. Имбирь способен успокаивать кашель, одновременно очищая бронхи. Очищенный имбирь нарежьте маленькими ломтиками. Знайте, что имбирь отлично помогает от тошноты. И если вы решили отказаться от сигарет, по возможности используйте этот пряной корень. Как только вы почувствуете тошноту, возьмите маленький кусочек имбиря и разжуйте его. Это подействует быстро. Следующий продукт – это чеснок. Вам потребуется 1 головка чеснока. Очистите зубчики. Чеснок содержит в себе аллицин, который способен предотвратить инфекции верхних дыхательных путей, так как аллицин способствует очищению легких у курильщиков. Очень важно ежедневно по возможности употреблять свежий чеснок. Следующий – лук. Возьмите лук, очистите его и нарежьте мелкими кубиками. Знайте, что лук хорошо очищает легкие и останавливает самый надоедливый кашель. Лук способен защитить от различных респираторных заболеваний, а в сочетании с чесноком, куркумой и имбирем его действия в разы усиливаются. Ингредиент – куркума. Используем порошок куркумы. Вам понадобится пару чайных ложек. И еще один ингредиент – свежий лимон. Возьмите небольшую кастрюльку, добавьте все нарезанные ингредиенты. Залейте пол-литрами воды. Поставьте на огонь. Как вода закипит, добавьте пару чайных ложек имбиря. Все хорошенько перемешайте. Выключите огонь и оставьте на 15 минут. Смесь перелейте в чистую сухую банку, используя сито. Банку храните в темном прохладном месте. Употребляйте по утрам по пару столовых ложек натощак. Благодарю за внимание. Всем пока.